Всем привет! Продолжаю серию поделок из мастерской. Буду делать настольный светильник из своих находок за сезон. Это не реставрация, это своего рода импровизация. Это походу шлем. Что за шлем, я еще сказать не могу. Да, вертеля, финская каска. Целая лента, набитая патронами финскими, 42-й год. Хвосты от мин. О, финский хвост. Поверхностный, можно сказать. В правильном направлении идем. Крепенький такой. Все, идем дальше.